Приветствую, смотрите подписчики, гости канала. Вы на канале Таро Дома. Меня зовут Александра, и у меня для вас прогноз на 26 июня. Это у нас с вами будет четверг. Смотреть будем на колоде цыганский пасьянс, все знаки. От овнов до рыбок все знаки будут в одном видео. Я посчитала с вами карту дня. Значит, сегодня на нас будет влиять с вами аркан Маг. Каким образом я посчитала? Я взяла 26.06.2025 год. Это сложила 2, 6, 6 месяц, 2, 2 и 5. И получилось у меня 23. Так как у нас 23-го аркана нет, мы всегда отнимаем 22 аркана, и остаток это и есть, да, вот тот, та карта, то есть 23 минус 22 получается 1, а у нас есть с вами первый аркан. Первый аркан это Маг. Значит, на этот день у нас с вами будет влиять этот аркан. Что это за аркан? Это карта силы, это карта мужской энергии. Это когда, знаете, вот есть такое внутреннее ощущение: я все могу, у меня все получится. У меня есть какой-то козырь в рукаве, который я всегда могу применить. Это всегда желание учиться, развиваться, двигаться, не стоять на месте. Поэтому я думаю, что день обещает быть достаточно таким активным, ярким, энергичным. Сейчас посмотрим по картам. И вот в этот день, если вы перед собой поставите какую-то задачу и скажете, что вот я могу, у меня получится, вы обязательно это сделаете. И мы сейчас с вами посмотрим. Так, Овны, 26 июня, четверг. Ну и плюс еще сам день такой, да, день Юпитера. Тоже вот день возможностей. Поэтому тут Маг плюс Юпитер. Как бы день обещает быть очень даже хорошим. 26 июня, четверг, события дня, Овен. Покажите мне, как для Овна пройдет этот день. Четверг. Яблоко. Угу. Цветочек. Бабочка. Книга. Будильник. Так, здесь, значит, нет. Проверяем горизонталь, вертикаль. Есть бокал. Повод отметить. Здесь, значит, смотрим. Ага, цепь есть. Цепь. Цепь. Да, ага, вот он, ключ как раз. Вот мне интересно было, будет он выпадать. Ключ — это как раз событие, которое показывает, что все в твоих руках. Я все могу. Вот как и Маг, да, я все могу. Видите, у вас ключ выпал. Поэтому, если какой-то вопрос не решается, не расстраиваемся, не опускаем руки, а понимаем, что я все могу. Ключ, у меня есть ключ от любой закрытой двери, и я могу решить любой нерешенный вопрос. Это в этот день очень важно. Очень важна вот эта вера в себя. Значит, смотрим, что получается. Выпадает первое яблоко, это слезы. Ну, слезы могут быть и радости, тут не обязательно слезы печали. Слезы, тем более рядом исполнение желания. Исполнение желания, нерешенный вопрос, но все в ваших руках. От вас все будет зависеть. Если вы не сдадитесь, то вопрос решится. Посещение госучреждения, деловой разговор, возможно, на определенное время даже по будильнику. То есть в казенном доме вы должны быть на определенное время. И бокал — это застолье. Я думаю, что можете еще и отмечать, да, вот решение какого-то вопроса, потому что вы найдете подход, найдете ключик к решению вот этого вопроса в этот день. И, кстати, цепь часто показывает вопрос, который много раз вы уже пытались решить и не получалось, да, вот как цепочка событий. И вот именно в этот день есть все шансы. Так что не упустите этот момент. Благодарю за внимание, Овны. Перехожу к Тельцам. Так, собираем так, чтобы не повторялись. Угу. И переходим к Тельцам. Сейчас переложу колоду, она не мешает.
Тельцы, 26 июня, четверг, события дня. Так, смотрим. Тельцы, четверг. Деньги у вас выпадает, первое событие. Мешок с деньгами. Колокольчик. Флаг нельзя соединить. Бабочка. Рыба. Угу. Проверяем теперь горизонталь, вертикаль. Значит, цветочек нельзя. Здесь нет, здесь нет, нет, нет. Не вижу. Не вижу. И здесь тоже не вижу. Нашла для вас 4 события. Первое показывает, что у вас что-то будет с финансами. Какой-то вопрос будет решаться. Мешок не всегда показывает поступление. Он может показывать и расходы. Поэтому, возможно, вы будете что-то покупать, оплачивать в этот день. Дальше может быть деловой разговор у вас с кем-то. Пустой разговор, болтовня. Ну, это типа там с друзьями, с семьей, пустые разговоры. И предупреждение рыба. Рыба — это какие-то хитрости, обманы, мошенничество. Поэтому здесь надо быть осторожными, потому что по рыбе вас заманивают в какие-то сети. И смотрите, рядом, видите, деловой разговор. Деловой важный разговор. И здесь какая-то хитрость. Так что будьте начеку. Все в ваших руках, помните, маг. От вас будет зависеть, вляпаетесь вы, что называется, во что-то или нет. Благодарю за внимание, тельцы. Переходим к близнецам. Так, близнецы. Близнецы, 26 июня. Вторник. Ой, вторник, господи, четверг. 26 июня, вторник. 26 июня, четверг, близнецы, события дня. Да что такое? Видите, что творится? Все падает. День перепутала. 26 июня, четверг, близнецы. Что там такое? А ну покажите мне. Что за суета-сует? Ага, книга. Даже события не вижу. Ужас. Книга. Угу. Это, кстати, может быть казенный дом и деньги. Это может быть банк. Банк, получения денег. Подарок нельзя. Видите, падают сами. Ужас. Что творится? Колодец. Такое неприятное событие. Ключ. Ага, вот у вас, видите, все-таки выпал ключ. Ключ — это как раз все в твоих руках, как и маг. Ты можешь все. Вот все, чего ты не пожелаешь, ты можешь в этот день получить. Поэтому бойтесь своих желаний в этот день. Они могут реализовываться, а когда они реализовываются, это не всегда тот способ, который бы мы хотели, понимаете? Цыпленок. Угу. Сейчас проверяю горизонталь, вертикаль. Нет, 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 нет. Ну, здесь вроде бы тоже нет. 5 событий. Первое показывает, что у вас точно будет поход в госучреждение в этот день. Ну, или какой-то контакт с госучреждением, с госструктурами. Деньги, финансовые поступления, общение с детками. За кем-то можете ухаживать, не знаю, там кормить, играться и так далее.
ключ, все в ваших руках, все будет зависеть только от вас и ни от кого больше. В принципе, как маг об этом всегда и говорит, что все зависит от меня в этот день, от моих желаний и от моего поведения. И очень сильное разочарование может быть. Почему, я не знаю. Рядом не выпало никаких карт, поэтому непонятно. Ну, сильно можете быть расстроены чем-то, каким-то событием. Или словом, или событием, или поведением, не знаю чем. Разочарование тоже может быть. Но опять же, все в ваших руках. Да, вы можете взять себя в руки, да, и эти эмоции, как бы не утопать в этих эмоциях, потому что колодец показывает глубину, что мы уходим глубоко в этот негатив. А в принципе можно взять себя в руки как бы и глубоко не уходить. Так что вот так. Благодарю за внимание, близнецы. Переходим к ракам. «26 июня». События дня. Раки. Четверг. 26 июня. Угу. Первое событие. Подсвечник. Не хотят ничего больше показывать. Не вижу. Так, ну давайте проверим еще горизонталь, вертикаль. Может быть, что-то здесь будет. Да, есть ножницы. Смотрим, здесь нет, здесь нет. Нет, нет, нет. Нет и нет. Ну, я не вижу. Два события нашла. Получается, первое событие – это надежда. Показывает, что в этот день вы на что-то надеетесь, во что-то верите. В какой-то результат, возможно. И выпадает решение вопроса. Может быть, вот у вас в четверг есть только один очень важный вопрос. И вы прям с надеждами на этот день, что этот вопрос решится. И он решится. Ножницы показали, что да, решение есть. Опять же, почему? Потому что карта маг. Вы в силах в этот день, вы в силах, в ресурсе этот вопрос решить. Поставить там, возможно, точку какую-то. Ну, вот такая информация. Если вдруг вы что-то увидели, а я вот, ну, не вижу, ну, бывает такое, не вижу и все. Тут, видите, значения подписаны. Вот в этой колоде можно легко прочитать значения. Или, если вам не видно, может быть, вы там на телефоне смотрите, да, экран маленький. Опишите мне картинку в комментарии, я вам напишу значение. Ну, если вдруг я пропустила. Я проверю сначала, да, потому что бывает, что, например, да, там вам кажется, что корабль совпадает, а он на самом деле по диагонали. То есть так нельзя соединять. Я проверю, если события есть, я вам напишу значение. Благодарю за внимание, раки. У вас будет день решения какого-то вопроса. Смотрим дальше, что будет у львов. Так, левушки. 26 июня. Львы, события дня. Так, поехали, львы. Угу. Первое событие — роза. Змея. Свидание со змеей. Бабочка.
еще вот есть домик. Сразу не увидела. Угу. Расческа, к сожалению, выпала. Возможно, вот эта неприятность поставит вас перед выбором. Тоже пропустила корону. Угу. Удача, это хорошо. И рыба. Тут может быть удача будет в том, что вы сможете избежать какого-то обмана. А это и есть неприятность. Так, сейчас я проверяю горизонталь, вертикаль. Не вижу. Значит, смотрите, рассказываю, что вам выпало. Ну, событий много. Во-первых, у вас будет какая-то приятная встреча в этот день. Общение со змеей. Но так как, видите, выпала приятная встреча со змеей, поэтому, скорее всего, что это просто человек по году рождения змея, или у него в характере есть такое, он может, да, там, людям делать какие-то замечания, давать оценки. Ну, по отношению к вам, он, видимо, этот человек ведет себя хорошо, потому что у вас, видите, с ним приятная встреча. Или с ней. Дальше общение с очень влиятельным человеком и деловой разговор выпал. Деловой разговор, человек в короне. Удача, везение вам будет вести. Какие-то события могут быть дома в этот день, у вас дома. Может произойти неприятность. И выпала рыба. Рыба — это всегда какие-то хитрости, манипуляции, обманы, мошенничество. Может быть, как бы это вот она и есть, эта неприятность. И еще карта показывает, что эта неприятность, она как будто бы поставит вас перед выбором. Колебания, сомнения, выбор. Либо здесь возникнут сомнения у вас. И эти сомнения как раз, они могут намекать на неприятность. То есть если вы сомневаетесь, там, делать, не делать, покупать, не покупать, там, не знаю, общаться, не общаться, то это очень хорошо. Эти сомнения подсказывают вам, что какое-то одно из решений приведет вас к неприятности. Так что тут как раз вот это может быть подсказкой. Имейте это в виду. Так что вот такие события для вас. Ну, день наполненный, конечно, событиями у вас. И одно предупреждение. Даже два. Неприятность и рыба. Благодарю за внимание, львы. И переходим к девам. Сейчас будем смотреть, что будет у дев. Девы хотели вообще пройти мимо. Вместе со львами. Знак Девы хотел. Так, смотрим. Девы. 26-е. Ну, видите, что делается. Так. Что за хулиганство? 26 июня. Девы. События дня. Четверг. Как этот день пройдет у дев? Смотрим, Дева, четверг. Я не вижу ничего. Угу. Первое событие, которое я увидела, это сердце, друзья. Больше ничего нет. Проверяем горизонталь, вертикаль. Сейчас, может быть, здесь что-то будет. Да, есть еще бабочка. Кстати, маг — это общение, разговор, да, разговор, потому что это Меркурий.
И интересно, что в этот день у многих знаков выпадает бабочка, это разговоры. И, ну, друзья, это что же общение, общение с друзьями. То есть много разговоров в этот день может быть. Так, сейчас я еще смотрю, проверяю. Больше не вижу. Горизонталь, вертикаль, ничего не нашла. Нашла только два события для вас. Первое – это общение с друзьями. И второе событие – это больше такое деловое общение, какой-то деловой разговор, там типа на работе, не знаю, может быть, там в делах будет какая-то у вас встреча, общение. Так что день общения у вас, девы, в четверг. Может быть, поэтому мне, да, вот ваш значок хотел перевернуться вместе со львами, потому что как бы особо показывать нечего было. Ну, какие-то разговоры будут и все. Так, особо ничего важного. Благодарю за внимание. Перехожу к весам. Весы. 26 июня. 26 июня. Энергия мага. Ужас. Карты не слушаются, падают, переворачиваются, улетают. 26 июня, весы, четверг. Как этот день пройдет у весов в четверг? Смотрим, как он пройдет. Будильник. Возможно, у вас этот день он как-то уже расписан, распланирован по времени. Да, приглашение, смотрите, есть. Два сердца. Это любовь. Свидание. Ага. Вы тут приглашены на свидание на определенное время в этот день. Ну или давайте так, это может быть не обязательно свидание, это может быть просто какая-то приятная встреча, куда вас пригласили, позвали. Или только позовут в четверг. Еще может быть вот так проиграть, что только в четверг позовут. Гости. Чашка чая. Чаепитие у вас будет с кем-то. Угу. Негативное событие. 2 меча. Это обычно скандал. Весы нельзя. И горизонтали, вертикали я не вижу. Значит, что я нашла? Я нашла у вас в этот день приглашение на определенное время. Скорее всего, вы должны где-то с кем-то встретиться. Будильник. И будильник всегда предупреждает о том, что вы можете опаздывать. Дальше приятная встреча, гости, гармоничные отношения в паре, любовь или знакомство. Если у вас пары еще нет, то это может быть большая вероятность знакомства. Ну или там как минимум флирта какого-то. И вот негативное событие, то есть вот эти все события как бы хорошие. Из минуса это скандал, конфликт, мечи и время. То, что вы можете опоздать. Опять же, смотрите, скандал, конфликт. Тут вы можете быть, например, свидетелями какого-то скандала. Когда ругаетесь не вы, а на ваших глазах. То есть это происходит, вы это видите. Потому что очень часто пассиансы это даже то, что мы видим. Допустим, не мы, да, там, не у нас свидание, а мы видим свидание. Да, например, как там на наших глазах, там, не знаю, парень с девушкой встречается, там дарит ей цветы, и видно, что они идут на свидание. То есть как бы мы это видим. Любовь не у нас, а мы там, не знаю, в кафе сидим, обедаем, а там рядом парочка какая-то, да, там целуется, обнимается, там не может, да, вот расстаться. Прям вот, видна эта любовь. Поэтому очень важно в пассиансах обращать внимание на то, что иногда это не с нами происходит, а либо с нашими близкими, либо мы это видим. Так что вот так. Может быть, будем надеяться, что вот этот конфликт вы его будете видеть, а не участвовать в нем. Благодарю за внимание, весы. И перехожу я дальше к скорпиончикам. Скорпионы, 26 июня. События дня скорпионы.
Угу. Значит, смотрите, первое событие очень хорошее. Это роза. Смотрим дальше. Угу. Второе событие не очень хорошее. Колодец. Бокал. Ну, бокал это хорошо. А, тут два варианта. Тут может быть еще, смотрите, луна или бокал. Я первого увидела бокал. Месяц обозначает событие, которое имеет цикличность. Любовь нельзя уже соединить. Маска. Вот из-за чего печаль. Из-за обмана. Дерево. И корона. Так, смотрим теперь здесь. Также есть еще книга. Книга — это казенный дом. Как раз вот казенный дом. Человек в короне в этом казенном доме. Вполне могут вместе проиграться. Ну, здесь нет. Значит, что я нашла? В этот день может быть приятная встреча, застолье. Да, классное событие, приятная встреча с застольем. Дальше посещение госучреждения и общение с очень каким-то важным человеком, ну, имеющим статус. Приглашение то ли на эту встречу, да, в казенный дом, то ли на эту приятную встречу, не знаю, приглашение. И негативное событие одно. Карта показывает, что вы будете очень-очень расстроены, разочарованы каким-то обманом. Маска показывает, что будут срываться маски в этот день. И вы узнаете правду. Поэтому вот идет разочарование. Так что какая-то правда выйдет наружу. Ну, с другой стороны, это, конечно, больно, неприятно, но это и хорошо, когда ты знаешь правду. Так что вот такой вот как бы минус есть, но с другой стороны, с одной стороны это минус, а с другой стороны это можно считать и плюсом. Такая информация для вас, скорпиончики, на четверг. Благодарю за внимание и переходим дальше к стрельцам. Стрельцы. 26 июня. События дня, стрельцы. Угу. Бокал, первое событие. Корона. Будете пить вместе с каким-то важным, влиятельным человеком. Новости, информация. Молния. Какая-то такая молниеносная. Дерево. Приглашение на застолье. Угу. Деловой разговор. Как раз вот этим человеком в короне. И успех. Возможно, этот разговор пройдет очень успешно для вас. Слезы, яблоко. Так как у вас, в принципе, негативных событий нет, то, может быть, это будут слезы радости от этого успеха. Можно так прочитать. Угу. Значит, смотрите, что выпадает. Застолье, приглашение, деловой разговор, общение с каким-то очень важным, влиятельным человеком. У него, видите, точно есть статус, корона. Получение информации, новостей. Эти новости могут быть шокирующие, или еще это новости могут, ну, быть в каком-то в электронном виде, типа там в телеграм-каналах, там смс-ка и так далее. Успех в делах и слезы. Такая информация для вас.
Опять же, конечно, эти слезы можно, если брать их в негативном ключе, то они могут проиграться, например, с этой новостью. Мы же не знаем, какая это новость, как вариант, если проиграется со знаком минус. Ну, будем надеяться, что это будут слезы со знаком плюс, да, слезы радости. Благодарю за внимание и переходим дальше к козерожкам. Козероги. июня. События дня Козероги. Козероги, четверг. Так, ну тут два варианта. Смотрите, есть либо кровать, либо молния. Я увидела кровать, оставляю ее. Если вы увидели молнию первой, значит, у вас проиграется новость. Цыпленок. Мечи. Неприятность. Ну, это она и есть, это неприятность, скорее всего. Машину нельзя соединить. Ну и слезы, понятно. То есть вот эти три негативных события, похоже, это будет одно. Ну, или было бы хорошо, чтобы это было одно событие, а не разные. Так, дальше, смотрите, еще и свиток у вас есть по горизонтали. И проверяем вертикали, смотрим. Чашку нельзя. Здесь нет и здесь не вижу. Получается, в этот день у вас может быть с кем-то очень важная деловая встреча, интимная связь может быть, общение с детками, общение, забота, уход, игры там и так далее, какие-то события, связанные с детьми. Из плохого, да, из негативного, неприятность, скандал, конфликт и слезы. То есть, скорее всего, вы будете с кем-то ругаться, возможно. Так что вот такое предупреждение. Но опять же, все в ваших руках, маг. Это я все могу. Я могу избежать этого скандала, если нужно. Если, да, вот, если будет такое внутреннее желание. Так что дай Бог, да, чтобы этого скандала у вас не было. Благодарю за внимание. Козероги, переходим к водолеям. Так, водолеи. 26 июня. События дня водолеи. Смотрим. Два сердца. Наискосок сбивает. Мне кажется, что как будто бы есть, а на самом деле нет. Лебедь. Угу. Колокольчик. Не вижу.
Значит, смотрим. По горизонтали есть конверт. Дальше по горизонтали нет больше ничего. Смотрим вертикали. Будильник есть по вертикали. Получается, в этот день у вас все хорошо будет в личной жизни. Любовь, 2 сердца и верность. Выпала любовь и верность. В таком сочетании это может быть какое-то событие в паре в этот день. Не знаю, может быть, вы там решили на свидание сходить, может быть, у вас годовщина в этот день. Если вы одиноки, то это может быть день знакомства. Вот эти 2 события могут показывать. О, нашла еще чемодан. Дальше у вас будет с кем-то пустые разговоры, болтовня, переписка, получение информации, новостей, получение, временная разлука, расставание. И будильник показывает, что в этот день точно вы с кем-то там можете встречаться на определенное время. Уже, да, вот может быть назначена встреча, и по будильнику что-то может меняться, переноситься, откладываться, вы можете опаздывать. То есть со временем могут быть беда в этот день. Так что правильно распределяйте время. Давайте себе запасы по времени, потому что по магу всегда кажется, что я все могу, я все успею, а на самом деле, да, вот время бежит гораздо быстрее. Такая вот информация для вас, водолеи. Благодарю за внимание и переходим дальше к рыбкам. Так, смотрим. Рыбы остались. 26 июня, четверг, события дня. Рыбки. Угу. Не хотят ничего нам с вами показывать. Угу. Ну, единственное событие пока это бабочка. Так, и еще есть корабль. Ну, давайте проверим, конечно, горизонталь, вертикаль еще. Нет, нет, нет. Не вижу, не вижу, не вижу. 2 события только нашла для вас. Первое событие – это какие-то важные деловые разговоры, общение. И, кстати, вот в этот день я заметила, что в день мага очень много разговоров. Потому что маг любит поговорить. И видно вот так вот, таким образом, вот он именно в этот день проигрался через разговоры, болтовню. И в вашем случае деловое общение, разговоры и ожидание. Долгое, нудное ожидание. Может быть, весь день, смотрите, событий нет. Вы как будто бы в ожидании какого-то разговора. Для вас, может быть, это какой-то важный разговор. Видите, как бы ничего не происходит, я вот жду. Жду, и только аж вечером может быть этот разговор. Но, видимо, ничего другого такого важного не будет. Такая информация для вас, рыбки, на четверг. Благодарю за внимание и жду вас на своих новых видео.